конечно же, привет, ребят, с вами я, как всегда, фантастическая игра в мире. И сегодня мы с вами будем играть в метель. За нами, нас заперел маньяк, и мы его должны, сбежать отсюда. Типа я приехал к бабке в деревню, но у меня классический хочу. Что? Доктор. Начать игру. Давай-ка мы поиграем. Алан, Эмили, Юджин, Адель. Я, наверное, поиграю за Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Я понял, он сейчас должен прийти ко мне. А как мне встать? Іноді в хаосі є Блин, ребят, все заново, походу. Мы сохранились? Вы... Давайте-ка я возьму Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Видимо, Ага.
Угу. И как мне сбежать? Типа... Нафига мне отмычка? Чтобы взломать дверь, но... Камон! Стоп, а что это? Брат? Ребята, что мне делать? Здесь провод есть. Нафига мне тогда отмычка? Мне нужно что-то найти. Мне нужно найти этот. Помогите. А как? Выйти. Да. Я хочу найти сейчас нормального чувака просто. Я хочу следить. Понятно? В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Іноді в хаосі є можливості. Борися. Ну елки-иголки. Опять! Тупая реклама. Значит, В связи со сложившимися обстоятельствами ну все. мне пришлось покинуть город, в котором я Где жил. здесь? Вот, все, нажмите, все. Делать. Гранаты, помогите мне. Собака. Короче, здесь должна быть... Будем взрывать стену. Все, реально, будем взрывать стену. Господи, что так громко? Что мне даже... Мне даже отмычку не оставили. А как я выберусь? А что здесь туалета нету? Все, буду жрать сено. Я понял. Отмычка. Моя нога! Что за шум? Сделал вид, что ничего не было. Ничего не было. А здесь я просто. Эй, выпусти меня. Погоди-ка.
здесь не так. А что здесь не так? Вроде все на месте. Фух. Фух. Блин, ребят, ну что не хочется уходить, он же меня вырубит. А мне страшно. А какого черта ты лаешь? Собака, молчи, дура! Дура или дурак, молчи! Молчи! А ну заткнись! Надеюсь, я такого там ничего не сделаю. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. А что здесь не так? Ну, вроде все на месте. Ну тогда все на месте. Ладно. Я обратно пойду. Ага. У меня есть ключ. И отмычка. Собаки, может, не откроешь клетку. На меня ты нет? Следи. Ага! Какого черта? Все! Здесь нормально. Это не важно. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Давайте, ребят, паузу сейчас сделаем. Ага!
Если вы не спали, то что? Все открыто. А ну заткнись! Я здесь заперт. Чувак, я здесь заперт, у меня ничего нету. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да все здесь так, иди уже отсюда, иди нахуй. Вроде все на месте. Я не могу сейчас просто выйти и его отрубить. Ну, здесь как это хорошо. Ага. Блин, ребят, это не страшно. Ладно, ребят, давайте так сделаем. Если под этим роликом наберется сейчас 10 лайков, тогда я выпускаю вторую часть по этой игре. Потому что, блин, мой страх такой сейчас. Наберите сейчас 10 лайков и все. И я выпускаю вторую часть. Ну ладно, ребят, кто был в этом ролике, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, а также не забывайте... Стоп. Тапать на колокольчик, писать комменты, наверное, я уже это сказал. 3 комментария попадут ко мне в ролик. Ну что ж, ребят, всем пока-пока.